which evolve within the training process to well-trained movement habits. More well-trained boxing means let boxers implement and use more advanced tactics within a bout. Бокс значит использование разных технических элементов, которые включают в себя тренировочного процесса и хорошо развитие, хорошо развитом движении. Боксер, который больше потренировался, может выступать и совершенствоваться в тактике боя. Boxing tactics is constantly connected within techniques. Tactics improvement without adequate technical skills is impossible. Тактика бокса всегда связана с технической подготовкой. Совершенствование в тактике всегда требует хороших технических качеств. So, all trained and mastered technical skills to be effectively used during a bout, such as boxing stance, footwork and movement, punches, defenses, and feints, let athlete benefit from more advanced tactics within competition and trainings. Итак, хорошо тренированы и совершенствование техники поможет нам эффективно использовать технические элементы боя, технические элементы во время боя. Эти элементы, как боксерская стойка, передвижение, маневрирование, удары, защиты и финты. И за счет этих качеств боксер сможет использовать больше развитого на тактику во время соревнований и тренировок. What is tactics in boxing? Что значит тактика tactics, в боксе? Tactics implementations by a boxer during a bout depends on. Я прочитаю все, а потом ты переводишь. Okay? Да. Range and variety of technical skills, physical skills, weaknesses to win, courage, decision-making skills, self-control in stressful situations, self-esteem and confidence, initiative skills, grit and not showing tiredness or fatigue, anticipating opponent's actions, hitting intention skills, being full focus and careful regardless opponent skills, participation and objective skills, observation skills, attention's divisibility, effective cooperation with seconds, tactical thinking, quick information processing during a fight. Так, из чего зависит тактика? Совершенствование в тактике, развитие тактика боксера во время боя очень много зависит от вариативности и умения технических и из технических умений, физических возможностей боксера. В должении должен быть шанс. Willingness to win. Willingness. То есть цели выиграть бой. Так. Так, момент. Желание к победе. Ютлевель. Желание к победе. Желание к победе, да?
No väga hea, et inglise keeles saate ka aru. saate nüüd aidata sellega. Sama kontroll stressovõh situaatsi. Uverennust. Не показания усталости во время боя. Антисипация движения, действий оппонента. Финтование перед своим действием. Фокусирование, то есть концентрация на действие боксера, на действие оппонента. Умение следовать действия во время боя. Tähelepanu. Attention. Tähelepanu. Внимание. Эффективная работа с секундантами. Тактические смышления. Быстрое процессирование мышления. What is a strategy in boxing? Strategy. Что значит стратегия в боксе? Strategy, how to gain an advantage in a boxing match, involving planning and carrying out the plan. This includes overall goals for the match, directing the movement. Стратегия – это как достигаться до цели в боксерском бою, в том числе включая в себе планирование и совершенствование этого плана. Это включает в себе и цели этого боя, и управление движением во время боя. A boxer's match strategies are dependent upon the boxer's skills, understanding of the sports, and can be influenced as will be knowledge of the opponent. Так, стратегия боя боксера зависит от умения и понятия боксера, то есть теоретическая подготовка про этого вида спорта, и тоже знание своего оппонента, то есть боксер умеет подумать, какие ошибки у нашего соперника и как использовать этих ошибок во время боя. Tactical training conditions. Bout conditions. There are number of specific circumstances which determine boxers' attitude in the ring. Surprising and unexpected situation change during a bout. Situations variety. Situation change frequency and pace. Individual character of competitions between boxers. Fair and pine. Okay. Так. Условия тактической тренировки зависят от условия боя. Здесь можно изучать много разных вещей, которые влияют на действия боксера и проведение боя в ринге. Во-первых, неожиданные моменты во время боя. Во-вторых, разные ситуации. Во-третьих, изменения и интенсивность изменений этих ситуаций во время боя.
Четвертый. Индивидуальный характер. Индивидуальный характер во время борьбы между боксерами. Последний. Боль и кузон мейл фир эк фирон хирм. Хирм я валу. Страх и боль. Страх и боль. Не, Адам, продолжаем. Attributes and skills in athletes, preparations and training. Boxers' attitude during the bout is also determined by his or her general characteristic, specific characteristic, technical skills, tactical skills, mental preparation. И так, развитие подготовки боксера и совершенствование тренировок. Боксер, то есть проведение, ведение боксера во время боя должен зависеть от его или ей общих характеристик, специальных характеристик, технических умений, тактических умений, ментальной подготовки. Так, Адам, у нас остается 10 минут. Окей. Будем быстрее. Я не могу быстрее. Ты можешь по-английски читать быстрее, но... Нужно нам подготовить по-русски потом. Tips of tactics. Давай, прочитай. The tip of tactics to be chosen by the boxer depends on endurance, speed, strength, coordination, physical characteristic, punches tolerance, opponent skills and tactics, rules and regulations, coach activity and assistance, other. Условия тактической подготовки. Типа тактики. Типа тактики, которые боксер может использовать, зависит от этих следующих характеристик. Скорость, выносливость, сила, координация, физические характеристики, толеранция ударов. Толеранция на удары, на удары. Умение и тактики оппонента, правила и регуляция. Активности тренера и ассистента и от других. Пока мы пойдем дальше, почему я сказал, что это зависит тоже от правил? Потому что вы все знаете, у нас судья имеет три критерия оцены боя. Техника, тактика, competitiveness и удары. Да? Competitiveness – это соревновательность. Соревновательность, да. И 50% из этого – это сильный, жесткий, быстрый удар. С поворотом туловища. Да. Потом идет техника и тактика, и это будет 25%, и еще competitiveness, это как по-русски сказали? Соревновательность. Соревновательность, да. И от этого тоже зависит тактика. Нет колм критериумит, millest тактика sõltub, ehk reeglid. Esiteks kõigepealt tehnilised puhtad täpsed löögid, teiseks tehnilised taktikalised oskused ja kolmas võitluslikkus või võistluslikkus. Например, сначала боя, после первой рунды судья начинает считать удары. Он считает в голове
Потом, как у него выходит 50 на 50, ремис, draw, он начинает смотреть на тактику, какая лучше, какая хуже. И тоже у него выходит это самое, 50 на 50. И потом третий критерий, это competitiveness. И он смотрит на это. Шаг за шагом идет вперед. Так нужен делать. Нет, раунди лопу, siis kohtunik otsustab kõigepealt esmalt selle pealt, kui palju olid tabavad löögid. Kui tabavad löögid olid võrdselt, siis jälgitakse tehnilist taktikalise oskuse. Kui need olid ka võrdselt, siis see, kes oli aktiivsem ja näitas võidu tahet rohkem üles. Так, тактика зависит тоже от правил, от критериев оцены боя. Okay. Influence on mental characteristics on tactics. Tactical plan and its implementation within the bout is also determined by athlete's mental psychological characteristics such as willingness to win, courage, self-control in case of difficult situations, ability to make quick decisions, self-confidence, taking an initiatives, ability to effectively hide our strengths and weaknesses, ability to hide tactical intentions, being careful and focused apart from opponent's class and quality. Так. На ментальные характеристики, которые оказывают влияние на тактику, тактический план и его развитие, совершенствование во время боя может быть тоже управлено у боксера, у его ментальные и психологические характеристиками, как следующее, воля к победу, julgus. Kas on julgus meil? Smelost. Ja. Samokontroll ja upravljenie v raznih tijolih situacijah. Skorost решение. Управление решительных процессов, да. Уверенность, инициативность, качество эффективно показать свои слабости и сильные стороны, маскирование своих действий. Okay. Being careful. Ettevaatlik, kuidas on ettevaatlik? Okay, we go period. Tactical actions. There are two different kinds of tactical actions. To be taken with attacks. To be taken with defenses. The knowledge about opponent strengths and weaknesses within the mentioned above characteristic has a key influence on tactics planning. Nii, ma jään selle viimase juurde ja so, последним. Осторожным. Будь осторожным, juba leidsin sõna. Ja. Тактические действия. Здесь две возможности провести тактические действия. General. Атака и защита. И надо изучать сильные и слабые стороны своего противника.
Ways to achieve tactical advance. Tactical advance depends on physical, motor and mental psychological preparations, number of tactics scenario mastered by the athlete, effective strength distribution during the bout, adequate equipment to be used by the athlete, intellectual preparation and thinking. Ma teen väikse pausi siia. Ma tahan küsida, et kas keegi osalejatest äkki oskab paremini inglise keelest vene keelde tõlkida. Mul läheb siin natuke keeruliseks sellega, et ma vastan telefonile samal ajal ja lasen osalejaid sisse ja samal ajal üritan tõlkida. Kas on vabatahtlike? Этого я не понимаю. Я спрашивал, что я, у меня и другие занятия во время этого, когда ты говоришь, потому что люди звонят и посылают сообщения и так далее. Мне очень трудно концентрироваться Понимаю. И перевести одновременно. Я спрашивал, если кто-то хочет перевести из английского на русский. Если не хочет, тогда я продолжаю. То есть, Давай. Нам осталась минута, да? Да, потом мы возвращаемся. У нас пару минут осталось, мы возвращаемся. Okay. Ну, через 5 минут тогда, если у нас заканчивается время. Kui meil aeg lõpeb, siis me tuleme 5 minuti pärast. Või tuleme 45 tuleme tagasi. Мы возвращаемся без 15:11, если у нас время заканчивается. Mm-hmm. Так.